14 ноября 2021 года, без 10:06 утра. Я вот тут сижу перед давно прогоревшим камином 3 суток назад. И сейчас показываю вам, как загорели остатки жира. Вот видим, остался только, вернее, не только пепел, но и вот такие отложения. Это здесь была вода, влага какая-то, и вот она, вот эти, так скажем, остатки пепла и прочего. Вот видите, даже гвоздь не могу выковырять, как бы закопсовало. Это я к чему показываю? Потому что в холодном состоянии этого и не вытащишь из этой чугунной высятницы. Ну, теперь я вот положу еще вот такие вот древесные остатки сюда, в эту высятницу, налью несколько баночек жира сюда, примерно на 1/3 наполню высятницу и подготовлю все для розжига. Сейчас я выгрузил из машины мешки с листьями, поскольку с них вода может натечь в салон. На улице темно. Включил грелку. Сейчас вот подготовлю все для розжига камина. Погружу в тачку несколько мешков, пару мешков, вернее, они очень тяжелые, с листьями. Подожду, дожидаюсь времени, когда грелка немножко разогреет постель, и буду досыпать, поскольку уже с 3 часов на ногах. Вот такая у меня после 3-й прививки. Первые были в апреле, 2. Сейчас вот 3-я была 11 числа. Потом 12 мне снова мучили челюсть, пытаясь установить имплант уже в 4-й раз. Первые 2 выпали через неделю. Когда 2-й раз их установили через полгода, 1-й выпал снова через неделю, ну а 2-й пока стоит уже больше месяца. Ну, в надежде, что к марту месяцу в усиленную челюсть вставят 2-й имплант. Молю Бога. Вот такая моя история. После прививки не первые сутки не температурил, а вот уже когда сутки прошли, была температура несколько часов. Но по сравнению с подругой перенес сравнительно легко, и вот уже на 3-й сутки приехал даже на дачу с удовольствием. Физкультурный день у меня начался в 9:30. Выспался от души. Видимо, сказалась нагрузка прививки и прочие стоматологические экзекуции. И вот растопил камин. Вот он так горит над жиром. Принялся за кашу с яблоками. Ну и, конечно же, все завершится витаминной смесью вместе с чаем. А может даже и просто с теплой водичкой, скорее всего. Самое приятное сидеть после того, как снял
мокрая от пота футболка вот перед таким гудящим, полыхающим камином. Вот при горении в трубе даже вентиляционный канал вот таким образом подрагивает. В общем, кайф от шума, как от реактивного двигателя, если сравнивать тех, кто это дело понимает.